Приветствуем зрителей телеканала ТНВ. Сегодня у нас в гостях певица, музыкант Зарина Вильданова и участница группы Чиклявик. Здравствуйте, Зарина. Здравствуйте, Регина. Такой вопрос сразу хотелось бы начать. Мы знаем, что вы из Башкортостана. Когда вы переехали в Казань? Ого, да, я с Башкортостана, с города Октябрьский. Это почти что Татарстан, рядышком там. Мы переехали, когда мне было 9 лет, наверное, мой 3-й класс, и вот с 9 лет я пошла в музыкальную школу и, собственно, начала петь. Вот переехали просто с родителями все вместе, там папа решил поменять работу. Ага, то есть вы с детства? Да, ну, много лет. Вы учились в ГИТИСе? Да. И учились, сначала вы учились в колледже, да, Нет, в Казани? Я училась в Казанском федеральном университете. Я закончила Институт социально-философских наук и массовых коммуникаций. Я конфликтолог по первой профессии. Да. Потом я училась на заочном, получается, в ГИТИСе, на артиста эстрады. Это все благодаря созвездию Йылдызлык. Созвездие, привет! Да, и при поддержке президента Татарстана, вот я там обучалась, а потом уже после, то есть параллельно КФУ и ГИТИС у меня был, и после того, как я закончила КФУ, я поступила в колледж, то есть в колледж, ну это немножечко, да, градация такая, да, но в колледж я поступила, потому что мне нужно было обязательно музыкальное образование, ну то есть чтобы у меня была корочка, где написано, что я музыкант, и имею право преподавать, потому что на тот момент я преподавала детям вокал. И да, без этого просто на работу не брали тоже, несмотря на то, что был опыт, вот, все равно нужен был документ, и поэтому я пошла учиться. Скажите, пожалуйста, была ли у вас мысль после окончания ГИТИСа остаться в Москве? Несмотря на то, что вы учились заочно, вы же все-таки ездили на экзамены. Да, нет, на самом деле мы очень много времени в ГИТИСе проводили, и в Москве тоже, то есть там как минимум в год это 2 месяца, а еще выпускной год, там практически 4 месяца вот весной, вот мы там очень долго, в общем, были, на дипломы, спектакли и так далее. Оставаться в Москве, не знаю, я не могу сказать, потому что я что-то даже не могу вспомнить. Наверное, у меня здесь было достаточно работы, достаточно именно творческой работы для того, чтобы я не задумывалась о том, что я хочу переехать в Москву. Вот, если бы там меня в Москве там, приглашали куда-то, например, то я бы с легкостью переехала. Да. В том смысле, что там больше возможностей? Возможности было на тот момент, возможности меня привлекали те, которые были в Казани. То есть, да, там, естественно, больше возможностей, больше свободы, больше кастингов и так далее, но так как я исполняю песни на татарском языке, и тот формат исполнения, который я выбрала для себя, он был актуален непосредственно здесь, в Татарстане, в национальной республике, то есть это Татарстан или Башкортостан, то есть если ты исполняешь на национальном языке, национальный материал, продукт выдаешь, то легче его развивать вот именно там, где это поддерживается с точки зрения языка. Поэтому я выбрала эту республику, Татарстан, да, не в Москве. Потому что в Москве это здорово, в диковинку, интересно, но даже не то, что коммерческая составляющая, там нет, там очень небольшая аудитория, ну, совсем. Скажите, пожалуйста, можете ли вы поделиться, мы знаем, что это сложный год, да, для всех, но планируются ли у вас какие-то вот выступления, такие масштабные, скажем, в другой стране, или у нас же, опять-таки, в этом году или на следующий? Но на самом деле говорить о поездках пока сложно, потому что запланированных поездок как таковых нет. Есть запланированная работа, есть фестивали, которые будут непосредственно с Казани. Я с этого года являюсь солисткой Татарской государственной филармонии имени Габдуллы Тукая. Это круто. Да. И вот у нас пока еще тихонечко тоже начинается работа, но я надеюсь, что она вот войдет в такое, в русло хорошее, творческое. Я ожидаю этого, очень хочется, потому что... еще я играю в спектакле «Хорурман» в театре имени Карима Тинчурина, режиссер Резида Гарипова, и мы вот уже начали играть спектакли, и тоже такая театральная деятельность началась, это тоже хорошо, и, планируется выпуск там своих песен, какие-то релизы, тоже хочется всего этого. В плане масштабности не знаю, чего ожидать, потому что действительно год такой сложный, и даже сложно было ожидать, будет ли работа вот, например, сегодня-завтра.
но она есть, и каждая работа, которая есть в этом году, это уже масштабный, крутой, хороший проект. Вот помимо того, что вы выступаете на разных площадках, да, как певица, то есть в оркестре поете, как вы уже упомянули, да, в филармонии, в театре играете, вы еще участница группы Шиклявик, и хотелось бы как раз о ней расспросить, да, и самое первое, что приходит в голову, это почему вы так назвались? Ага. Я не то чтобы участница, даже я, основатель группы Шиклявик, да. Почему Шиклявик? На самом деле, я уже тоже, по-моему, в каком-то интервью об этом говорила, о том, что мы долго с Ильясом Гафаровым, это вот музыкальный продюсер Ями Music, татарского лейбла альтернативной музыки, так уж называется. Мы думали, какое будет название, и почему-то он мне предложил слово «Шиклявик», а я вспомнила, как я в школе называлась в Твиттере «Шиклявик». У меня был такой никнейм, и я подумала, это же такое совпадение, как здорово, как ты это почувствовал. И такие, все, берем, и долго думали, как бы это написать, и почему-то мы сошлись на написании вот длинного слова «The Шиклявик». На английском, да, на латинице. Это получилось, что достаточно усложняет всю нашу творческую жизнь с этой группой, потому что это название никто не может запомнить, как его правильно писать, и начинает вводить, например, на кириллице, и у них не выходит правильное название. То есть нас, в принципе, сложно найти на разных музыкальных площадках, но мы есть, типа вот Яндекс.Музыка, Apple Music, потом Spotify, по-моему, вот такие. Вот, да, я являюсь солисткой, основателем этой группы. На самом деле мы тоже очень редко сейчас играем, очень редко, потому что очень взрослые у меня музыканты, и они, то есть в том плане, не в плане возраста, а в плане своей творческой деятельности, и у них очень много работы тоже, и они тоже везде очень востребованы, потому что очень хорошие, и у них у каждого там свой проект, и когда нам нужно где-то собраться, что-то сыграть, мы иногда, кого-то не бывает в городе, например, там, или кто-то задействован в другом проекте, очень редко получается сейчас нам собраться, поэтому основной нашей целью вот сбора нашего коллектива это было создание альбома еще в 2017 году. Да, мы собрались зимой для того, чтобы записать альбом. Мы записали альбом в 2020, мы его выпустили в этом году. Да, в феврале был концерт в Соли. Вот, мы выпустили альбом, мы его презентовали, загрузили. Ну, это EP-альбом, то есть он такой сокращенный, то есть не полная версия альбома. То есть у нас там 6 треков, а в полной версии, по-моему, до 10, по-моему, доходит. Вот, и собственно, наша основная цель была достигнута, и мы даже думали, может быть, завершать вот всю эту историю с Шиклявиком, конкретно с этим составом, с этой группой, но нас приглашают, особенно летом, весной, вот сейчас вот работа началась, там осенью еще куда-то зовут, и поэтому мы вот собираемся, играем пока вот старые наши уже наработанные вещи за 3 года, о новом пока мы не задумывались. Может быть, будет что-то новое, возможно, с каким-то другим составом, возможно, в каком-то другом звучании. Просто хочется тоже трансформировать, потому что за 3 года мы сделали достаточно вот именно этим составом и в этом формате акустической музыки, я думаю. Вот вы с вашими коллегами, музыкантами, получается, делаете музыку, и она называется world music, то есть это жанр такой. Расскажите, пожалуйста, о нем. Да, это на самом деле такой размытый жанр, world music, типа мировая музыка. Она, насколько я правильно понимаю и знаю, она вообще из Америки. То есть в Америке вся не национальная музыка, то есть музыка других народов называется world music, то есть мировая музыка. И вот потом это название распространилось по всему миру, и, соответственно, world music это практически то же самое, что и фолк, и этно, то есть это такое смешение разных стилей, но в основном world music это смешение этно и фьюжн, ну типа этно и джаз, например, вот такой вот, более фьюжн, джаз, вот такие направления, плюс этника, вот, потому что фолк это уже
такое конкретное фольклорное что-то, например, без каких-либо изменений, там этно, это больше похоже на что-то инди, например, там, это насколько я понимаю, потому что тоже очень много мы об этом говорим, и очень много мастер-классов, но нигде точно конкретно нет таких рамок, чтобы сказать, вот это, ага, тут понял, вот это фолк, вот это world music, такого нет. Но конкретнее, вот если, да, это фьюжн, джаз, плюс этника какая-то, ну, то есть плюс народное что-то. То есть это то, во что вы превращаете татарскую классическую музыку. Да, да. И мы еще, ну, свои треки тоже пишем, у нас свои песни есть. Я пишу, ребята делают аранжировки, и мы вместе делаем. Вот, но в принципе, да, у нас такое больше, мы переделываем татарские народные песни под разные стили, это, ну и джаз там, естественно, есть, понятно, что не в чистом виде, это такие, как называется, приджазованный, то есть с элементами, то есть это не татарский джаз, это мы просто скрещивание. Джаз, регги есть что-то похожее на кантри, понятно, что опять-таки не в чистом виде, что-то с какими-то элементами тоже инди, возможно, где-то есть, вот, то есть как чувствуем на самом деле, как чувствуем и как больше ложится на текст и музыку песни, которую вот мы исполняем. Вот, например, у нас есть «Оккайын» и «Шығарсың мұқаршы аларға», это песни, ну, достаточно известные, мы их исполняем в таком стиле боссанова. Опять-таки, что там, если у нас будут слушать там профессиональные музыканты, которые всю жизнь играют боссанову, они скажут, что это не боссанова, но на слух и на какие-то определенные моменты в аранжировке можно подумать, ага, похоже на боссанову. Ну вот у нас нет такого, что мы хотим взять песню и там все, 100% сделаем ее боссанову, чтобы вот все, не придрались, вот боссанову, нет. У нас просто есть такое, что мы вот в таком формате, вот в таком звучании, она нам кажется ближе, интереснее и конкретно в звучании наших инструментов, наших акустических инструментов. Зарина, сразу захотелось послушать, вот вы говорили о музыке, можете ли вы исполнить какой-то кусочек из ваших композиций, которые вы исполняете на концертах? Тыңларсың ма яшьлек хисләремне, җырларыма кушылып җырласам, каршы төшмәсәңме йөрәгеңне, мәхәббәтем белән чорнасам, минем белән тормыш сукмагына, риза булырсыңмы үтәргә, аерылганда вәгъдә бирерсеңме, кабат кайтуымны көтәргә. Спасибо большое, очень. Ну, конечно, с музыкантами, конечно, все лучше звучит. По поводу, вот хотелось, как вы попали в лейбл Yummy Music? Вы уже в начале нашей беседы упомянули о нем косвенно. Он, наверное, работает не совсем как стандартные лейблы. Это понятно, что это лейбл, да, который выпускает песни, выпускает альбомы и видеоклипы и так далее. Но мы там, наверное, больше как такое творческое объединение, творческое сообщество вокалистов, которые исполняют несвойственные для привычной татарской эстрады песни. Вот. И я, на самом деле, даже не помню как. По-моему, мне Ильяс сам написал. То есть до Щеклявука я уже играла с гитаристом, и мы некоторые вот аранжировки на Щеклявук тоже переложили. И мы записали «Сандали», вот татарская народная песня, там, вот это. И ее услышал Ильяс и пригласил меня к себе в офис. У него тогда у него все время разные офисы, все время по городу, да. И вот я приехала, мы послушали треки, он сказал, хотим ли мы работать от Yummy Music. И в принципе вот мы как-то так начали работать. То есть у нас на данный момент нет там никаких обязательств серьезных, то есть мы где-то выступаем от Yummy, где-то я, как Зарина Вильданова, самостоятельно пою, с Щекляуком, вот мы как от Yummy Music, например, выступаем, то есть мы группа, которая относится к лейблу. Я, как самостоятельный артист, выступаю там Зарина Вильданова, а еще просто как Зарина, например, очень сложно тоже все, как Зарина, мы вот, например, тоже делаем какие-то сольные треки с Исламом, например, или дуэт вот с Ильгизом Шейхразиевым мы поем часто. Почему, хочется сразу спросить, вы вот в своей группе, да, Чеглявык, переделываете на современный лад именно классическую татарскую музыку?
Наверное, это пошло со школы. Ну, я со школы, на самом деле, вместе со своим педагогом мы стали петь песни вот почему-то на современный лад сразу. То есть это «Барлиген» была первая песня, потом была там «Ol yolunu tuzanı», вот мы сделали, уже когда я училась в университете. И на самом деле я не пою народным голосом и не пою там академическим голосом, но мне безумно нравятся песни на татарском языке, потому что я татарка, и мне все это очень близко. И мне хочется петь эти песни, но я их не могу исполнять, соответственно, в том формате и в тех аранжировках, в которых они написаны, то есть в классическом там их содержании, в классической форме. И я нашла вот для себя способ, нашла свой стиль, когда я могу петь эти песни так, как мне удобно, так, как мне нравится, так, как я могу передать определенно, точно могу передать смысл песни и ее содержание, текстом или музыкой, то есть по-разному бывает. И я поняла, что люди это слушают, что людям это нравится, и самое главное, что тогда еще в университете я поняла, и вообще я в университете подумала, все, это моя миссия, и я должна там через татарскую песню, все, буду продвигать, меня там на руках будут носить. Нет, на самом деле, я не первая и не последняя такая, а я думала, все, таких больше нет. Есть. И до тебя были Зарина, и после вот будут. Но я тогда поняла вот конкретно в университете, что я всегда рассказываю эту историю, о том, что когда я спела вот «Ol yolunu tuzanı», мне писали ребята с университета и говорили, что я написала классную песню. Да, а я думала, что ну как, это же такая популярная песня, но как можно не знать вообще, что это татарская народная песня, будучи в Татарстане, даже если ты не родился там, а уже попал, просто там учишься. И тогда я подумала, что это классно, что вот через эту песню, например, люди узнали, что и вот такая татарская народная песня есть, и что через какую-то другую нашу аранжировку люди тоже поймут, что вот такая есть татарская народная песня. То есть быть таким неким проводником, собственно, как и все исполнители являются проводниками, мы стали через аранжировки таким проводником из нашего видения в традиционную татарскую музыку. То есть возможно, после нас там кто-то еще захочет послушать эту музыку и найдут других исполнителей, там, Ильхам Шакирова, там, например, того же самого. И вот через это еще Харсылма Каршаларга, например, и услышат, как он ее исполняет, и с ним познакомиться. Вот, то есть я считаю, что любая интерпретация вот уже известных, именно народных, не современных, а именно народных песен и песен композиторов, которые уже, вот, ну, допустим, они старые там, и не композиторы, а песни, их, возможно, уже кроме бабушек наших и никто не слушает, или людей, знающих, возможно, никто не слушает, то молодежь, например, услышав нашу аранжировку, заинтересуется этой песней и узнает о том, что эта песня вообще-то вот есть, и что таким путем у нас есть возможность немножечко возрождать и память об этих песнях, и вообще и об исполнителях, и вообще обо всем. Потому что, например, я вот в этом году преподавала в лагере в университете талантов, и я давала детям историю татарской музыки и актерское мастерство. И вот в истории татарской музыки мы с ними слушали очень много татарских исполнителей, очень много архаичной музыки, музыки современной, и абсолютно точно нынешняя молодежь не знает, вот школьники, не знают исполнителей наших татарских точно, особенно вот классиков. И, собственно, как они могут узнать, если эта музыка не соответствует тому, что они слушают. И я не говорю, что все наши песни соответствуют тому, что слушает нынешняя молодежь, но так или иначе есть группа людей, которые ходят на наши концерты, и я точно знаю, что они слушают нас и американскую музыку, то есть англоязычную музыку. То есть, и это здорово, что они слушают музыку на татарском языке. Это тоже приобщение к культуре. Мы там, у нас нет, и у меня конкретно нет определенной цели поменять татарскую музыку, татарскую культуру, потому что это невозможно. Есть желание просто показать, что есть вот такой путь, такой выход татарской музыки, послушайте, вот так еще может быть. То есть так вот мы еще можно ее вот так исполнить, вот так. Просто даешь жизнь музыке, то, что она может не одним путем там идти, а вот у нее есть несколько путей. Посмотрите, как эта песня в такой аранжировке звучит, такой. Больше разнообразия, больше свободы. К сожалению, у нас в нашей национальной музыке очень мало свободы и очень мало можно.
То есть, а мы делаем это можно, и поэтому не всем всегда нравимся. Но есть те, кому нравится, поэтому, собственно, поем. Потому что если бы не было слушателей, это логично, то мы бы тоже не существовали, потому что не для кого было бы. Вот как раз-таки продолжая эту тему, хочется спросить, для вас, как для артиста, важны зрители? Да, конечно. Особенно это было понятно во время самоизоляции. У нас было много концертов, онлайн-концертов. И это было, чисто для меня, это был такой слив огромной энергии в черный кружочек нашей камеры, когда ты не получаешь обратно ничего, то есть никакой энергетики от зрителя, от слушателя, и когда ты просто не понимаешь, то есть реакцию слушателя. И то есть всегда это взаимообмен. На концертах всегда это взаимообмен. Ты отдаешь, тебе отдают энергию эту, собственно, и очень сложно, когда вот обратки вот это нет. Без зрителей очень сложно. Поэтому для меня зритель очень важен, и зритель — это показатель того, во-первых, то, что они пришли, это показатель того, что ты нужен, и их реакция — это просто ты смотришь, заходит твой материал или нет. И если ты понимаешь, что по реакции зрителей твой материал не заходит, ты либо его совсем убираешь, либо меняешь как-то программу, переставляешь там местами песни и так далее. Вот, поэтому, да, то есть это основное, собственно, для чего мы делаем материал. Вот хочется спросить, вы поете на татарском языке, да, в группе и вообще не только в группе. А какая у вас цель основная? То есть внести какой-то вклад в культуру татарскую, да? Или же вот просто показать, как вы сказали, что есть вот такое вот направление музыки? Хочется вообще, в принципе, чтобы нас по миру слушали. Вот такое, да. Хочется быть интересным по миру, потому что я очень люблю и очень уважаю вот Зулю Камалову, которая отлично, проживая в Австралии, да, она продвигает и нашу национальную музыку. Насколько я знаю, именно с татарским альбомом она там вошла в топ инди-альбомов мировых, да, и там чуть ли не австралийское Грэмми там какое-то у нее есть. То есть это все за музыку на татарском языке. И мне хочется, чтобы просто больше людей слушали вот именно песни на татарском языке. Вот мне интересно конкретно вот это продвижение национальной культуры, и мы ищем разные способы. И плюс хочется, чтобы к этому еще добавлялась, конечно, наша внутренняя составляющая, чтобы это было для нас интересно. То есть какие-то формы музыкальные для себя находим. Потому что, я считаю, что если ты музыкант, и если вообще ты, в принципе, творческий человек, то если ты искал и остановился, и если ты понял, что вот да, вот это твое, то значит ты не совсем музыкант, ты творческий человек. Потому что мы все время в поиске, мы всегда ищем, потому что мир меняется, а творчество, оно очень сильно зависит от того, что вокруг тебя происходит. И если мир меняется, а ты не меняешься, значит, это просто стагнация какая-то, и ты просто, не знаю, потерялся. И нам хочется, как музыкантам, двигаться дальше, меняться, менять музыку, поэтому мы пробуем разные. Вот мне тоже говорят, у тебя там нет одного стиля, например, ты там и так поешь, и сяк поешь, ну и что? Вот мне потому что интересно искать, потому что я еще не нашла. Так это же нормально. Так это здорово. Это здорово, да. И понятно, что это не приносит денег, например, и то, что приносит денег, то и это мы тоже делаем. То есть мы делаем и такую музыку, ту, которую, например, покупают, и музыку, соответственно, которая нравится нам, для души, для своего развития. И вот ту музыку, которую покупают, мы поем и на татарском, и на английском, и на русском, то есть на разном. Вот, собственно, основная цель, наверное, это свой интерес, заложенный в продвижении национальной музыки в мире. Вы сказали про популяризацию, да, как раз-таки про Зулю Камалову. И сразу возникает вопрос, почему татарских исполнителей не знают по всему миру, например, как известных, популярных людей по всему миру, которые, например, из Америки, да? Я, на самом деле, не знаю ответ на этот вопрос, наверное, потому что у нас нет выходов таких частых на мировые площадки. И
и, возможно, у нас немножечко такой не совсем в ногу со временем, где-то мы идем в музыке, то есть мы немножечко отстаем. Даже мы, те, кто пытаемся там что-то в новое внести, мы делаем это, опираясь на то, что уже сделано, например, уже теми же самыми американцами, например. И пока это они нам диктуют стили и моду, да, к которому мы потом начинаем придерживаться. Просто мы еще не успели развиться до того уровня именно конкретно в индустрии, даже не по знаниям музыки там и не по исполнителям, а конкретно вот в этой индустрии музыкальной, в этой большой империи, которая есть, мы еще просто чуть-чуть не догоняем то, что есть по миру. Может, поэтому сложно. Но мы пытаемся, мы, естественно, и исполняем и песни и так далее, но от нас все-таки, как от нации, как от татар, требует что-то все равно этнического. Например. Постоянно, во всем. Да. И даже в мир, если ты выезжаешь, ну, собственно, зачем ты приехал, чтобы петь то, что мы уже поем? Ты давай пой то, что у тебя татарский есть. Вот. Нам это хочется послушать, диковинку хочется послушать. А это все-таки такое непопулярное. То есть это интересно, это здорово, но это не массовое. И поэтому, когда делаешь что-то с татарским и на татарском, наверное, это такое больше как явление какой-то не охватывающий большие массы будет по миру. Ну, у нас это классно, что-то есть. Почему вот татарские певцы, да, вы тоже к ним относитесь, и даже не те, кто исполнители в группы, а вот именно даже, например, так скажем, попсовые. Почему они, как, например, вот те же самые американские звезды, да, в своем творчестве, не знаю, просто в каком-то своем призыве, все ведут сейчас соцсети, они не поднимают такие темы, как, не знаю, насилие, вот это расовое неравенство, да, вот почему они не затрагивают эти темы, и вопрос к вам, вот лично вы хотели бы, да, вы исполнить, не знаю, ну вот поднять эту тему, так сказать, как публичный человек, чтобы освещать эти темы, и как бы это же действительно проблемы, которые могут коснуться всех. У нас не то, что не принято грустить, что ли, не то, что у нас очень сложно воспринимается музыка на философские какие-то размышления, очень сложно воспринимается музыка на серьезные темы, больше воспринимается именно народом что-то такое, либо лирика, вот эта грусть, да, любовь, либо военная что-то, либо что-то такое более развлекательное. А вот именно философия, вот это вот раздумывание, все, я думаю, что это немножко не присуще даже не исполнителям, а слушателям, потому что, опять-таки, то, что я говорила, если у тебя нет слушателя, который поймет то, что ты хочешь воспроизвести, передать в своей музыке, в своем треке, то, соответственно, это просто трек в никуда. И мы опираемся на слушателя. Как мне кажется, что у нас нет пока такой сформированной даже группы слушателей, которые на татарском языке будут воспринимать что-то такое философское, что-то такое призывное и на размышление. Возможно, это с одной стороны. С другой стороны, возможно, и мы как исполнители тоже немножечко боимся выходить за рамки вот уже установленных каких-то для нас... Почему сразу возникает вопрос? Не знаю. Ну вот мне, например, хочется вот конкретно вот треки, которые мы будем выпускать, мне хочется что-то вот в этом выразить, это какой-то свой протест и так далее. Пока, прежде чем делать что-то такое философское и новое, нам нужно разобраться с тем, что у нас есть, то есть разобраться с музыкой, которая вот сейчас есть, а потом уже, я думаю, что это будет, то просто это другая следующая ступень. Такая боль, потому что это серьезно, это сложно. Такой вопрос. Какие бы изменения, так как вы музыкант, да, в музыке вам хотелось бы внести? Мне бы хотелось, чтобы наш язык был свободнее, чтобы это был простой, обычный язык, на котором все говорят, который можно использовать везде.
И если ты его использовал в песне, в музыке, которая отличается от национальной татарской музыки, чтобы не говорили, что этот язык не может сочетаться там с музыкой, где нет пентатоники. Чтобы это был просто обычный язык, который я могу использовать где хочу, когда просто хочу на нем говорить, чтобы это не было что-то такое супер возвышенное и закрытое, и такое, что, не знаю, все говорили, да он мне не нужен. Ну просто, чтобы он был вот просто обычным бытовым языком, и тогда он будет свободнее, и тогда будет больше свободы в искусстве тоже его применять. И в плане музыки, вообще в плане всего, просто хочется свободы от исполнителей, свободы от музыкантов и возможности на разных площадках исполнять разную музыку. Просто разную музыку, потому что фестивальные темы — это весна, лето, осень. Всю зиму мы потом не знаем, что делать. Потому что, да, всю зиму, потому что мы работаем там Новый год или там еще что-то. А хочется, чтобы вот конкретно наша музыка, которая есть, она была не только фестивальной, она вот была уже и на телевидении, чтобы брали и клипы, например, потому что я знаю, что мы там вот Я-Мьюзик там, по-моему, давали какие-то клипы, а их не берут, потому что не проходят, на самом деле, по там, редакции не пропускают, например. Или песни какие-то редакции на радио не пропускают, просто потому что не соответствует формату. Хочется, не знаю, возможно, чтобы какие-то часы выделяли на музыку, ту вот, другую, немножечко другую, которая вот непривычно для радио, например. Вот. И тогда, потому что вот на российских радио вообще звучит абсолютно разная музыка, любая музыка. Но есть, например, нет там инди, например, песен или еще чего-то, но их можно послушать там, в Яндекс.Музыке, в разделе радио, можно зайти в джаз, там еще куда-то, и можно так послушать. Вот. И хочется, чтобы вот просто было больше свободы везде. Зарина, скажите, пожалуйста, кто вам придумывает образы для сцены, потому что мы всегда видим там, даже не говоря о ваших, да, вашей обложке альбома, то есть вы там прекрасно выглядите и на сцене тоже всегда, то есть у вас есть стилист, или вы сами подбираете себе там одежду, макияж, прическу? Нет, на самом деле нет, у меня ни стилиста, ни мейкапера, никого. Но есть определенные проекты, например, где нас красят и подбирают одежду, вот тот же самый Garage Gillette нам там предоставлял одежду один очень крутой магазин, VIP Avenue, вот, и что-то, естественно, оттуда тоже осталось. А в основном это просто я сама покупаю, специально даже не шью, просто покупаю в шоурумах или в магазинах где-то сочетаю. Вот, например, у меня то, что я вот на презентацию альбома, например, надевала, это было мамина абая, вот это кимоно с ее костюма там, на мой никах, например. Я говорю, мама, мне нужно, что накидку нужна. Она такая, вот есть. Я такая, здорово. Все, так вот это сочетаем, есть там фиолетовые ботинки, все, супер, вот так. То есть такое получается. Иногда я одеваюсь и думаю, зачем я так оделась? То есть у меня нет такого, чтобы кто-то мне сказал, вот это нужно надеть. Нет, я одеваюсь как главное, чтобы я себя комфортно чувствовала. Вот это очень важно, потому что если я буду чувствовать какую-то скованность в одежде или в движениях, особенно если это лайв-выступление с группой там по 40 минут, по часу, или там, где надо прыгать по сцене и так далее, то я выбираю себе максимально удобную одежду, чтобы прям вот я могла спокойно в своем ритме двигаться. Вот, и как чувствую, так и одеваюсь. Зарина, спасибо большое за интервью, спасибо большое, что к нам пришли. Желаем вам успехов творческих дальнейших. Спасибо большое, что пригласили. Вот, надеюсь, что все будет хорошо.